Друзі, привіт! З вами Роман та команда Гітальянс. Сьогодні ми з вами находимся в районі Урсус. Позаду в мене знаходиться красивий будинок, В якому наші клієнти купили кілька квартир. Їх можна розглядати як для перепродажу, так і для здачі в оренду. Сьогодні ми з вами подивимось, як наші партнери-ремонтники виконують там роботи, що там вже зроблено, і коли ми будемо готові їх здавати чи перепродавати. І давайте до справи. Поки що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, коментуйте і погнали! Ось так виглядає внутрішня дворова частина будинку. Бачимо, що вся інфраструктура повністю зроблена, є майданчики, і буде дуже комфортно проживати тут цим мешканцям. Далі бачимо, як виглядала квартира, коли її здав забудовник нашому клієнту. Звісно, це був стан девелоперський, після чого були зроблені всі заміри, які необхідні для ремонту. І далі вже ремонтна бригада приступила до виконання своїх. Зараз ми з вами підходимо до квартири. Давайте зараз її оглянемо. Як же вона виглядає вже після ремонту нашими партнерами? І давайте коротко я розкажу по цій квартирі, що з неї відбувалося. Отже, це двокімнатна квартира 36 квадратних метрів. Куплена вона була за 382 тисячі злотих. На ремонт потрачено 100 тисяч злотих. Додаткові витрати це нотаріус плюс агенція комісійні 15 тисяч злотих, і того витрати на всю квартиру склали 497 тисяч злотих. Буде здана вона за 3 3300 злотих плюс комунальні. і В такому разі очікуємо дохідність при здачі за 3200 злотих на місяць, 38400 400 злотих на рік. Мінус податок 8,5% з фізичної особи 35 36 злотих на рік. І дохідність в такому разі буде складати 7% річник. Окупність такого проєкту, такої квартири буде складати 14-15 років. Тут ми бачимо з вами, що матеріали використовувалися досить якісні, все зроблено чудово. Багато меблів тут вбудовані, зроблені на замовлення повністю. Є великий балкон відносно, така тераса. І тут буде комфортно проживати невеличкі сім'ї з двох людей. Або ж для одного хтось для себе орендує таку квартиру. Часто ми такі здаємо. Ну, ось так, в принципі, виглядає цей ремонт. Зараз ми поки оглядаємо квартиру, чекаємо, якраз має скоро прийти наш підрядник. Нашій виконавець, з яким ми працюємо вже давно, і якраз буде час у нас поспілкуватися з ним, позадавати різні питання, які нас цікавлять взагалі по цьому об'єкту, та й в принципі по його робочому процесу. Я думаю, що буде всім цікаво і зможна буде задавати свої питання в коментарях. О, він вже все-таки прийшов. Давайте дивитися, хто зачекалися. О, добре. Байд вже прийшов наш виконавець, Давайте зараз трошки поспілкуємось, буде багато чого цікавого. Зараз ми прийдемо в нову точку. Що ж, друзі, зараз поспілкуємось з нашим партнером Ромою, Ми вже працюємо. Скільки? Років чотири точно я знаю. Ну, чотири точно, може, і п'ять вже може, більше. А ти взагалі на ринку у Варшави, скільки працюєш вже? Ну, з 18-го року, ми, посiл нас году, наш перший ну, то ремонт створився. Тож, 6 рук уже працює, моя да. свою компанію має, багато бригад, ми віддаємо багато клієнтів, і давайте будемо вже по справі. Отже, давайте. яке які само перше питання? Як взагалі відбувається процес погодження з клієнтом е самого самого ремонту? Як? Е-е узгодження ну, по-разному, в зависимости, если клиент, во-первых, в Варшаве, потому что очень много бывает так, что клиент отсутствует, и происходит это через какую-то видеосвязь, телефоны. Ну, в основном что? Мы делаем обмеры, считаем смету так, стандартную какую-то, потом обсуждаем, что бы хотел клиент, какие-то, может, нюансы. Самое главное, что я стараюсь подвести перед началом ремонта, Наше отношение вывести денежное таким образом, чтобы потом не было у нас никаких ну, сюрпризов, чтобы человек понимал, какой у него бюджет заложен на эту квартиру. И мы в этом бюджете ну, выполнили весь ремонт. И это все происходит ну, сразу на начальном этапе, перед подписанием договора, перед началом ремонта. Ну а так, как каждый клиент видит свой ремонт. По особенному по-своему поэтому есть множество нюансов при согласовании но все равно в итоге мы приходим к какому-то общему единому мнению и перед подписанием договора как я говорю делаем смету обсудили подписали начинаем работу доброе то есть него же выплывает и другое питание автоматично какие проблемы чаще всего бывают пройти почтовой взаимодействии с клиентом по может быть, может або ще вообще что-то. Рома, ну это я не назову это проблемами, это, скажем так, нюансы каждой квартиры, понимаешь? Есть много, конечно, квартир однотипных, но все равно они как-то отличаются. И есть нюансы, где я, допустим, иногда рекомендую: давайте там переделаем, давайте уберем стеночку, ну, да. давайте сделаем больше санузел или наоборот меньше санузел, сделаем больше там коридорчик. Ну, вот эти все нюансы обсуждаем, опять же, во время согласования сметы, ремонтов, конечно же, гораздо меньше нюансов и проблем, как ты говоришь, если клиент, допустим, обращается там, или к нашим дизайнерам, или к дизайнерам своим, и он на начальном этапе проговаривает уже все моменты с дизайнером, получает хорошую, качественную в этом помощь, выстраивается уже картинка перед началом ремонта, и тогда, как говорится, уже во время ремонта гораздо меньше проблем, гораздо. Это, это однозначно. Поэтому не, не назовем это проблемами, назовем это нюансами. Нюансы при каждом ремонте существуют, все это обсуждается, решается достаточно быстро ну, и оперативно. Вот же можем сказать иными словами, что наикрасчик, вы клиент, мая свое точное бачение, уявление про то, что он хочет тут сделать, має ціль, для чого это, чи це для проживання, чи для инвестиций, тому що в залежності від цілі і залежить те, як буде робити, работать ця квартира. Якщо ми маємо відповідно якийсь шаблон дизайнерський, то ми приступаємо до роботи. Ніяких питань взагалі не виникає, бо тут все, все просто. Коли клієнт починає казати про те, що я не знаю, що я хочу, але зробіть мені красиву якусь картинку, то тут виникають якісь такі не зовсім зрозумілі погодження. Так я абсолютно вірна, звісно. На самом деле, очень редко, когда клиент говорит, я не знаю, чего я хочу. Как правило, клиент всегда знает, ну, чего квартира. он хочет. Однозначно э, важно сразу понимать, для чего эта квартира, э, для аренды или там, для своего проживания. Потому что для аренды можно достаточно э, сделать типичную, спокойную квартиру с минимальным количеством изменений. Это для аренды, так? Это для аренды, так с минимальным количеством изменений, потому что оно достаточно качественно подходят к строительству. В общем-то, польские застройщики yeah. и по большому счету уже много предусмотрено. То есть расположение розеток, расположение выводов воды. На самом деле для аренды можно просто зайти и сделать по шаблону застройщика, сделать спокойно хорошую квартирку, в которой прекрасно будут жить. По визуализации. Люди. Да, да. По визуализации от девелопера. Так. От девелопера, так. от застройщика. Но, допустим, когда человек собирается, планирует жить сам в квартире, то у каждого есть свои требования к этому. Кто-то, там, семья большая, там, 2, 3, 4 ребенка, там, еще что-то, какие-то изменения, по-любому будут. И вот тогда уже, конечно, ну, желательно, опять же, иметь какую-то какую, -то, какую -то картинку уже нарисованную там дизайнером или ну, сам это значит, заказчик да. это нарисует даже просто расставить розетки, свет, какие-то дополнительные освещения, если необходимо, возможно изменение каких-то проемов дверей. Угу. То есть это очень важно, опять же, чтобы да, как ты говоришь, чтобы заказчик понимал, что он хочет, для чего и зачем. Когда ну, человек приходит, но ну, я, честно говоря, не, не, не было, наверное, такого еще заказчика, который говорит, я не знаю, что я хочу, но, но, но близко есть к этому. Да, да. Да, ну, в, целом, в целом, опять же, все согласовывается, есть квалифицированные люди, которые могут помочь какие-то принять решения, поэтому ну, я, я в этом не вижу. Никаких. Друзья, скажи правду, запомните. Добре, с чего вытекает следующее вопрос, э, какие же материалы чаще всего вы используете? Ну, э, материалы э, независимо будет ли это аренда или это будет э, проживание человека, mm -hmm. мы э, используем всегда в общем-то те же самые, мы стараемся использовать какие-то хорошие бренды, там Knauf, Cekol э, польский, ну э, материалы всегда будут качественные, я ну категорически против идти на экономию э, за счет материала. А бывают, взагали, такие запросы, что сделай нам дешевше, э, мы хотим там самых дешевых материалов? Бывают такие, конечно, запросы, но я я всеми силами отговариваю от это не, не потому, что я там не берегу деньги заказчика, наоборот. Я, самому может, потом не я, я, нет, я как раз таки берегу этим э, ну, этим подходом деньги заказчик потому что ну, э, даже тем более вернее для аренды э, должно быть э, достаточно хорошего э, качества ремонт угу. иначе э, потом будет ну иметь заказчик проблемы с э, арендой ну, арендосъемщиками квартиры, mm -hmm. потому что что-то там не будет держаться, что-то будет отпадать, ну, это никому не нужно. Это потом и нервы, и, и, и деньги дополнительные, и время, что наиболее ценно. Поэтому материалы однозначно всегда стараемся подобрать качественные. Ну, материалы, опять же, какие? Если мы говорим о строительных материалах, клей там, шпаклевки, да, мы берем, ну такую, чуть выше средней полки. Стараемся. Mm -hmm. Опять же, стараемся объяснить заказчику, что это, ну, есть да. смысл в этом. И это будет разница не огромная. То есть человек не, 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 не значит, что он сэкономит там 50% на этом. То есть мы говорим о суммах, допустим, для этого ремонта, там, материалов, материалов самих mm -hmm. строительных для такой квартиры, ну, может быть, тысяч на 7, э -э вот мы взяли, 8 злотых. А если мы брали бы какие-то материалы там, ну, крайне дешевые, то было бы, может, 5,5-6. То есть разница ну, не, не, настолько критична, и нет смысла в этом экономить. А, но дальше, если говорить уже о там, красках, там, каких-то там, полах, ну, тоже э, я всегда советую заказчикам обратить внимание на какие-то более ну, хорошие, качественные бренды. Оно и в эксплуатации будет лучше, конечно. и, в общем-то, надежнее. Поэтому я э, категорически против экономить, да, тем более для аренды, тем более. Доброе. а что по гарантии скажешь? Если, конечно, надоешь лицевые? Гарантия регулируется, в принципе, польским законодательством, и гарантия предполагает три года. Угу. Это, это согласно законодательству. Тут в ну, договоре, даже... говорится, прописано, так? В договоре, конечно, это ну, прописано. Бачу, да. Даже это не обсуждается, потому что это ну, каждый застройщик, каждая фирма, которая выполняет ремонт, опять же, официально выполняет угу. ремонт. Просто уже сразу автоматически становляться гарантом своїх услуг. Поэтому... А, до речі, друзі, коли запитують дуже часто про зменшення податку при продажі чи при оренді, то завжди дуже важливим є те, що ви зберігаєте ці всі фактури, які ви. Використовувати на ремонт там чи на меблі, все таке інше. І при розрахуванні податку вже ця на цю суму буде зменшення ваш податок. Тому це теж дуже важливо робити офіційно, ну і в якісних виконавців. Звичайно, добре таке цікаве питання. Яка ціна за квадратний метр ремонту на сьогоднішній день самих робіт? Середня якась ціна така а, є Роман. Такий вопрос чаще всего слышу на самом ділі, да, за який да, да. чаще задають, і я ну. Всегда мне очень сложно на этот вопрос ответить, потому что ну, очень много в, в эту среднюю цену очень много входит составляющих. Если мы говорим просто о ремонте стандартном, вот как я говорю, что можно зайти просто после девелопера сделать ремонт, то стоимость такого ремонта начинается от 650 злотых за метр квадратный. Но если мы э, с тобой говорим о чем-то уже, э, ну, каких-то изменениях, каких-то пере, переделках, каких-то переносах, то уже от количества этих изменений, соответственно, вырастает средняя цена э, за работу. И, ну, сложно оценить. Мы делали ремонты э, и за 1500 злотых э, за метр квадратный сама работа. И мы делали ремонты за 650-700 злотых за метр квадратный. Ну, если так прям прям средненько-средненько взять, ну, наверное, 850 тысяч злотых метр квадратный, надо рассчитывать ремонт. Но это ремонт без мебели. Работа. работа. Это без мебели, да. Это работа. Я говорю, работу и какие-то минимальные строительные материалы. Угу. Это не включает мебель, это не включает, допустим, какая-то там дорогостоящая плитка, то, естественно, все сразу вырастает пропорционально. В общем, человеку, надо так, если э, мы говорим э, о инвесторе, который э, хочет для себя понять примерно, во сколько ему обойдется ремонт, надо считать, что так, чтобы закрыться, э, минимально это 1500 злотых ну, метров э, квадратных. Мы завжди, до речи, рахуем 1500 квадратных метров, Бо наши, может быть, три роки здесь показывают среднюю вартесть, ой, стаку. Може бути трохи менше, але зазвичай десь така ціна півтори тисячі злотих квадратний метр. Сюди війдуть послуги по ремонту і основна маса матеріалів, матеріалів скажімо так. Якщо там буде хтось хотіти чимось удорожчати ці ремонтні роботи, мається на увазі якістю матеріалів купити найдорожче, то звичайно воно буде трішки дорожче. Але це ціна без меблів, звичайно. Меблі окремо. Як взагалі відбувається в твоєму випадку, як ти співпрацюєш з цими людьми, які займаються меблями? Че замовник завжди сам замовляет, чи ти ты рекомендуешь це? Я, в общем-то, да. И, конечно, за, за такое время работы здесь с ремонтом я имею там ну, несколько фирм мебельных, с которыми мы сотрудничаем. Что я, я могу их порекомендовать, по крайней мере, я понимаю, что они сделают хорошо, качественно и вовремя. То есть, такие фирмы есть. Но надо понимать, что для многих заказчиков, которые приехали, купили здесь квартиры и еще не очень понимают польский рынок, для многих становится там, стоимость мебели немножко шокирующей. Ну, так, так. Потому что здесь мебель на вымер достаточно дорого ну, ценится. Да, есть такие фирмы, опять же, заказчик может и сам найти фирм, таких много, выбор большой. Не всегда это мебель на вымер, очень часто это мебель с Икеи. Это самая дешевая, так? Это ну, не самая дешевая, поверь, есть дешевле, но это будет оптимально, наверное, если мы говорим, опять же, о квартирах, допустим, на аренду, то, наверное, Ikea была бы оптимальным в этом случае решением, потому что э, Ikea это конструктор, который ты потом, даже в, во время эксплуатации, если у тебя что-то э, выходит из строя, ты всегда... Поехал, докупил, поменял конкретную запчасть. Так, а это тогда, когда в конкретные размеры, и туда оно стоит. Да, и... это когда уже позволяет э, квартира, когда ну, есть возможность поставить IKEA. Ну, опять же, ш, ш, что хочет клиент. То есть, допустим, здесь вот, все под, подогнано под потолочек, четко, под размер. Здесь Икею бы мы не поставили так, она бы не смотрела здесь никогда. Mm. Здесь э, мебель сделали. Да, здесь кухонька небольшая, компактная, но она как бы очень удобно запланировано, с заказчиком согласовано, поставлено. И я думаю, что... Ну, ну я не думаю, я знаю, заказчик остался доволен, в общем-то, и исполнением, и качеством, и, и сроками. И в целом и деньгами тоже. Так что, в принципе, есть фирмы мебельные, которые мы можем порекомендовать, но выбор велик, поэтому здесь можно принимать решения любые. Доброе. Ну що ж, друзі, на сьогодні ми дякуємо нашому партнеру Бромі. Дякуємо велике, що ти вам стає, що допомагаєш нам багато клієнтів обслуговує. Я думаю, що ми такі випуски будемо робити. І надалі буде цікаві питання, будемо обговорювати. Якщо ви будете, звісно, коментувати, здавати їх. Я думаю, що вам буде цікаво знати відповіді на такі питання, які доведуть вас до такого е успіху. Будете мати цікаві об'єкти для продажу або ж здачі в оренду. А хто хоче мати такі, дійсно. Продукт у себе звертайтесь до нас, запитуйте, допоможемо купити і зробити ремонт. І звісно, заробити на цьому з вами був Роман та команда Кітеріанс. Пока, пока, до нових зустрічей. До побачення.